Рядом с ним сидит второй пилот Даниэль, с которым у них завязывается диалог. Как вдруг приборы начинают сбоить, Уильям сразу же обращается в диспетчерскую, но ему говорят, что все в норме, дальше путь чист. Но проходит всего пару минут, и пилоты замечают некую аномалию. Диспетчерская сообщает, что буря появилась за секунду, а так как времени уже нет, самолет влетает в бурю. Весь самолет дрожит, но как только они пролетели центр, все успокоилось за мгновение ока, а день заменился ночью. При этом любая связь пропала, остался радар, не зависящий от сети, на котором нет ни единой цели, что кажется довольно странным. Тогда Уильям решает совершить дугу в надежде найти хоть кого-нибудь, передавая это стюардессе по имени Кэмерон. Немного спустя радар засекает движение, хоть и довольно странное, а потом и вовсе их самолет встает в эскадрилью бомбардировщиков в самый разгар битвы, шокируя пассажиров